Мое творчество – это отображение моей души. Возможно, кому-то оно покажется несколько наивным, но мой девиз, как и один из моих альбомов, это «Живет и побеждает доброта». Вот я не сторонник того, что «бери от жизни все». Я сторонник того, и склоняюсь к тому, что нужно сеять что-то доброе, искреннее, настоящее, неподдельное. Ведь сейчас, когда человек говорит о добре, о традиционных ценностях, о семейных ценностях, о духовных ценностях, на него смотрят порой как на сумасшедшего. А вот песня «Стакан молока», она как раз отображает всю суть, вот всю нашу жизнь. Это реальная история, может быть, тем она и трогательная. Она произошла в прошлом веке с врачом доктором Говардом Келли. Он был в Америке известным терапевтом. У него была трудная жизнь, и так сложилось, что он бедствовал и уже практически погибал. Голодал и попросил одну женщину подать ему воды. Но она напоила его молоком, и вот он запомнил это добро. Он не просто ей спасает жизнь последующим, он спасает жизни многих людей, потому что он почувствовал в себе вот это призвание о том, что нужно делать добро, давать людям шанс выжить, бороться, жить. Как однажды женщина помогла ему, так и он переложил это все на свою жизнь, что действительно человек посеет в этой жизни, то он и пожнет. Вот об этом до сих пор эта история, несмотря на то, что врача уже нет в живых, это было давно, да, но эта история жива уже через песню даже. Эта песня, она вообще сыграла важную роль в моем творчестве, потому что именно уже потом я вот именно нащупал, так сказать, свой формат вот этой доброты, именно петь только о добре и говорить о том, как важно быть добрым. И не стоит ждать награды за что-то сделанное хорошее, да? Награда сама тебя найдет, когда это нужно будет. И, конечно, спасибо Валентине Басовой, потому что она написала стихи, она переложила уже всю эту историю в стихотворный формат, ну а потом я уже написал песню. Проголосовать, оценить, точнее, можно на сайте nablagomira.ru, если вы считаете, что наша песня делает мир лучше, то, пожалуйста, поставьте вашу оценку нашему творчеству.